И сразу же я прочту альтернативный образ Созидателя Петра. Сейчас говорят, не модно Россия, тем не менее, историю нельзя убрать. История всегда была, есть и будет. История, истории. Вот, то есть, откуда мы берем истории? Поэтому я считаю, что да, мы все сейчас привязываем здесь. И вот образ реформатора Петра, неистово, палят мортиры и ощетинились штыки. Надев на гвардию мундиры, муштрует Петр свои полки. Мороз щекочет зябко кожу, но все его усердия зря. Ведь нынче ратный век встревожил порыв великого царя. Петр, Господь, ты дал мне Русь такую, какой ее еще помнил с детства. С лихой набожную, босую, как суженую без наследства. Я видел все ее изъяны, но этот век твердил одно. Судьбы экземовые раны тебе излечены давно. И как приближенная дальность, где разорения видны, глаза вдруг бросилась реальность полуразрушенной страны. А мне не имется, ведь я первый сработаю немногословен, стесав натруженные нервы об тяжести сосновых бревен. Смочив простуженное горло чекушкой перченой водки, я силою желаний горнов смолю испорченные лодки. О, Русь, что бедами испита, я, осушив озера слез, кладу безмолвие гранита на белые тела берез. И расстегнув камзольный ворот, пишу вам сумасшедший век, где на болотах строю город неумолимой кровью вверх. Поворотив страну на запад, в Европу прорублю окно. Ну как вам, шведы, русский запах, чай мы не виделись давно. Дождливый день меня и ночью, я ясно чувствую, устал. Но истребав все тело в клочья, душой гореть не перестал. Уже морщин сухие борозды, от всех сражений, дел и битв. А ну давай, бояре бороды, для разгуляя острых бритв. Я, силу ратную верстая, крестами мачт под небеса, пущу ладьи лебяжьей стаи, надув шальные паруса. Плыви, честь русского оплота, знай наших-то, месье Лефорт. Создание боевого флота я вам воздвигнул крепость порт. Пускай глаголит русской речью по всем краям морей и рек. Давайте праздный залп картечью, чтобы он служил мне ратный век. Чертям превратные суждения, стократ мартируя поля, я праздную твое рождение, родная матушка-земля. Ведь все, что было столь насильно, веками отнято в судьбе, моя великая Россия, сегодня я вернул тебе. Вот это Петр, реформатор.